Я думаю, там такой расход. Ну, повернулся так. А у меня заснято. Охереть. Это, наверное, преследовали его. Наверное. Охереть. Охренеть вообще. Прямо. Вот это жесть. Ни хрена себе. Ты чё, урод, что ты там творил? Просто взял и долбанул. Давай. Подожди, перед железнодорожним мостом це цей, що новий, ось построїли його, так? Я хуєю, блядь. Живий чи ні, блядь? Воділа. Леонид! Опа, Дыхнитесь! нахуй! Выкусись! Блядь, приехали нахуй. Ой! Неужели не видишь, что он поворачивает? Сам себе, нашел. Ой, блядь, ё-моё, блин, откуда это? Поехали, пацаны. Звонок будет отключенный от мобильного и заключенный в мир. Я сама себе. Хуёво, блядь. Доставала, блядь. Ёб твою мать, это он специально нахуй сделал, блядь, да? Опа!
козлятина. Блять, ну пиздец вообще, козел. Ёбаный. Уёбище, блядь, козлина, сука, тупорылый, Крутой мэн, что я могу сказать? Ну дура что ли, блядь? Бабуля, блядь. Дура, блин, старая. Бля, зараза. Ай, ё-моё. Зато $100 сэкономил. Ну что, нам дурак, что ли? Не знаю, что тормоза что-то. Ой-ой-ой, бля. Приезжай туда. Мама, зай, им надо регистрировать. Дебил. Да на чё? Чё я мог наступить? Я не в курсе, блядь. Ого! Красиво, да? При нас, что ли? Да. Блядь, вот это здесь есть? Это мы за ним ехали. Ну а как? Заебись, блядь. Жахнул, да? Да. Вот. Пизда. Ёбаный ты мудак. Сейчас уж этот певец. Ой-ой-ой. Ой.